Но снести левые киоски, которые мешают людям жить, пройти мешают, это одно. А отобрать, отжать эти киоски и пустить туда за деньги, этих же людей обратно работать, это другое. Если Или убрать эти киоски и завтра поставить да, да, новые – это да, тоже не вариант. Понимаете? Он же только что сказал, завтра пригласил. Мы сейчас составим перечень. Да, все. все, кто должен завтра на 10 часов прийти сюда на встречу. И мы со всеми поговорим. вы... И, и те, кто сегодня, э, это, э, ну, это, по, по вашему это, мнению, представляют власть, мы это, не это, хотели, чтобы это. такое было. Депутаты, я если кто-то нашел себе нычку, чтобы зарабатывать на этом, и потом рассказать, что все никто, и что хочу, то и делают, то так не будет. Но, так, не будет. Не будет. Но, так не будет. Так не будет. Мы завтра в 10 часов встретимся хорошо, и поговорим. Поэтому вот, все коммунальные предприятия, которые занимаются этими вопросами, все это сделают вместе с руководителем департамента. По каждой точке посмотрите все. И будет видно в глаза смотреть, кто, где, откуда идет. Вы нас учили как-то? Все Иван. И со Степана сказал, хорошо, так он сказал, сама главная. Почему начали резать крышу? Мы крышу не будем резать. Если ты будешь нам платить 2000 лиц с Да половины, то повторяю. я это фартит. Нет, я говорю, значит вопросы какие? Почему возникла эта когда-никогда не было проблемы с парковкой? Я, могу сказать, я, я, я могу сказать, что я могу предложить потом. Нет, проблема. Мы, мы те, кто сегодня на площади Островского находится, да, и э, mm -hmm. российские власти, мы ну, посмотрим, если оно не соответствует в современное время, да, так, ну, не а послушайте меня. Мы сделаем, допустим, какой-то проект, так общество, мы приведи да. в соответствие и еще получим на какое-то время. А так, что пришли одни, сняли, и другие другие за место стали, так не будет. Прос Прос да, Прос я, я, я хочу проблемы, которые вы хотели нас записать. Почему возникла проблема у себя в данном месте с парковками и стоянки? Объясни, почему вы, почему раньше не было, почему сейчас возникла? Потому что сейчас какая-то странная возникла линия наблюдается нас, понимаете, что э, э, вот комиссия выделяет почему-то парковки на, мест, на местах автостоянок. Почему не получилось это все с Сербор? странно, комиссия тогда -то, должна была выехать, бы посмотреть на место, где можно сделать парковку. Но почему то комиссия не выезжает, не смотрит, куда можно дать, где, на, на, какое место можно выдать, на какой не выдать. Вот это самая большая проблема. Выдаются разрешения на парковку на местах автостоянок. И приходят, говорят, теперь мы хозяева, все сюда сваливаем. Это одна проблема. Такой делал... вопрос... вопрос просим мы вас отменить все заранее решения, которые, которые проходят за 3-3 года, которые по клочку ходят по, по этому. По эти по э, организации этих ярмарок три года решили они ходили говорят, мы хозяева 10 не забудут я представитель все теперь мне все платите по 2000, тысячи по 3000, тысячи вы мне платите нет цепляет цепляет он, он человек представитель скотчку цепляет и увозят его увезли из воз Вызываю ее на дискуссию. Нет, дело не в этом. Но есть же процедура такая то подождите. Допустим. Нет, для меня это важно. Нет, ну, что вы не снесли. Она да его не, не оставили другой. Иван ну, Иванович, Но там стоит и с разрешением. Где наша Света? Да. Вот. вот. Она с разрешением. А я говорю, тоже выберем. Вы сказали, попробуйте, вашу всю фигню. Но благодаря за... Это у нас пять этого. В тому, що оформити в нашому місті, оформити дозвіл і пакет документів на будь-який вид підприємницької діяльності це нереально. Це просто нереально. Є люди, які 10 років оформлюють якісь документи на той дослід, коли вони працюють. І його нереально оформить. І всі ми знаємо, чому це так. Я... В чому ж саме погоджуюсь, а в чому ж ні? Говорили п'ять років тому, що Дніпровську не можливо відвезти землю. Послухайте, на сьогоднішній день 480 більше земельних ділянок, які оформлені на когось, вони ходять і продають. Кому його можна продати, От він оформив, земля в нього є, пакет є, він хоче, не став, кому його продати. Що кому продати? Mm -hmm. А як він не все.